Многим из нас иногда так хочется убежать от бешеного ритма жизни, куда-то, где нет шума города, который никогда не спит, а есть лишь щебет птиц, журчание реки и шелест травы. Представь себе большой джип, свою семью и берег реки посреди леса. Вы собираете палатки, спальные мешки, котелки, лодку, весла и отправляетесь в поход. Вы ловите рыбу, а затем готовите самую вкусную, ароматную и наваристую утку. Вечером вы садитесь вокруг костра жарить зефир, а затем кто-то, предусмотрительно взяв с собой гитару, начинает петь любимые советские песни. Перед сном вы увидите самое яркое звездное небо над головой, о красоте которого вы совершенно забыли в суете своей жизни. Рой мысли наконец улетает, и остается лишь думать о том, что писал Маяковский. Ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно.